Добрый день, мои дорогие подписчики, и сегодня мы с вами будем учиться растапливать камин. Вот, простой, маленький, удобный камин. Для начала мы кладем в центр камина вот эту маленькую белую штучку, которая называется распалка. Потом берем сухие дрова для распалки и выкладываем их в форме колодца. Вот таким простым способом. Достаточно. Заметьте, одну палочку оставляем. После этого мы берем пару больших серьезных поленьев, желательно березовых, для запаха. И если у нас их не хватит, мы возьмем еще парочку с улицы. Теперь нам нужна зажигалка. Так, и где же нам ее найти? Привет, а я Лиза. Папа! Для этого вам необходимо пройти в кладовку и взять запасную, потому что основную зажигалку уже кто-то спалил. Итак, работает. Берем зажигалку и поджигаем вот эту маленькую палочку. Этой маленькой палочкой подпаливаем вон ту белую распалку для камина. И все. Через пару минут огонь разгорится с большой яркой силой. Вы видите, огонь ярко горит и уже схватился за бревна. Не забудьте ставить лайки, подписывайся на мой канал. Пока-пока.